Привет, ребята. Ну вот такой вот штилек. Видео по его ремонту у меня уже пару раз было. Проблема одна и та же. 15 лет он мне служил верой и правдой. А потом начал выеживаться. Грубо говоря, проблема одна. Он либо не заводится, либо заводится и глохнет. Что-то такое. Всякие там прочистки и так далее. Ну, они помогают на какое-то время. Несколько раз ты нормально скосишь. Но потом вдруг ты приезжаешь там куда-то в сад и дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дыр-дыр. А дыр-дыр нету. Танцы с бубнами мне эти все уже надоели. Решил попробовать вот такой китайский карп. Насколько его хватит, понятия не имею. Ну, заказал его на маркетплейсе. Стоит он там 600 с чем-то условных единиц. Вот такой. Написано даже полностью настроен. Угу. Ну вот сейчас попробуем его заменить и посмотрим, что из этого получится. Погнали. Открываем корпус воздушного фильтра, убираем воздушный фильтр, откручиваем две гайки на 10 и все легко снимается. Корпус, карбюратор, шланги и тросик дроссельной заслонки. Еще снял посмотреть, что там с топливным фильтром. Я его, кстати, заказал, как и воздушный фильтр новый, но они еще не пришли, поэтому позже их поставлю. Из набора достаем прокладку, ставим, тросик надеваем, устанавливаем карбюратор, шланги подцепили, вторую прокладку, прикручиваем обратно к корпусу. Все очень даже легко и просто. Ну вот, ребята, было оно немножечко недонастроено. Полностью настроено. Ну как оно может быть полностью настроено, если он идет и на 38-ю, и на 38-ю, и на 55-ю?
сами видели, да, поначалу. Ну, возможно, холодный был, поначалу разгоняться не захотел. Немножко порегулировали, выставили оптимальные обороты. Ему выставили холостой ход, чтобы у нас, как в инструкции написано, не крутился. Ну и все, видите сами. Повторный запуск на горячую. Тоже тест проверим. По-моему, очень даже... Ну все, ребята, лайки, комментарии, подписки, все это приветствуется. А, еще и колокольчик. Пока.